ребята, сегодня мы сыграем в игру Метель. Да, ребят, в игру Метель. Мы попробуем вот сегодня выбраться из маньяка. Открывается дверь. Вонючая. Нам нужно где-то найти молоток. Продолжаем. Так. Вот здесь у нас молоточек. Берем молоток. Берем, стучим. Вот. Я вам, кстати, вот даю. Если кто не знает, то вот это все. Напоминаю. Вот это разбиваем вот сюда. Видите, ключик. Вот тут. Вот тут молотком и разбиваем. А вот смотрите, теперь по-быстрому мы берем это все, расфигачиваем. Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, ничего забыли? Да нет, вроде ничего. Прибежу. Главное, чтобы он не заметил, что его оказалось. Ну да, это надо не замечать, чтобы он не заметил, что мы вылезли из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, братан, я тут все смотрю, тут все нормально. Видимо, показалось. Видишь, братан, я же тебе говорю, здесь все я проверял, все чисто, просто. Все просто чисто. Так, а мы берем, включаем его. Код у нас какой? 8492. Я уже, кстати, его наизусть знаю. Кстати, кто маску хочет, я вам покажу вот потом. Сейчас. Продолжим. Какой у нас код? 8492. Готово. Войти. Дверь открыть, конечно же. А пусть работает. И, кстати, если вы именно где-то 2 раза вот это погибнете, то вам будет кобза. А что, кстати, в шкафчиках у нас? Посмотрим. Что-то, может, что-то интересненькое найдем. Ну да, вот, интересненько нашли уже. Рукояточку. Просто мне тут чуть-чуть подлагивает. Немножечко. Думаю, пофиг. Попробуем все равно. Тоже не надеюсь. Кстати, вот когда, смотрите, вот на вот эти, как его, на Адель я вам покажу. Короче, тут немножечко подарочек собрал. Но думаю, вы не будете злиться. Здесь что-то есть тут? Нифига, ничего нету. Зато здесь должно быть что-то. Надеюсь. Главное все успеть, иначе как... Твою же мать. Вот такие кусачки. Ну ладно, пофиг, короче. Дверь давай закрыть. Так, у нас тут все нормально. Да. Все вроде нормально. Быстрее. В клеточку. Ну, думаю, что? Вот скоро уже. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, братан, я тут смотрел, тут все нормально. Братан, смотри, я тебе скажу, когда тут что-то ненормально. Вот тогда и заходи сюда. Отлично, братан. Все отлично. И попытаюсь, ребят, так, чтобы нет рекламы. Потому что, как реклама начнется, ой-ой-ой-ой, что будет тут? Тут, наверное, какой-то растердык, какой-то странный. Наверное, какой-то, какой-то разрыв у мозга, короче, какой-то. А здесь что хоть? Думаю, сейчас-то ничего не будет.
Ну, там оказалось просто проходить. Тут ушел. Это, кстати, вот сейчас я покажу для чего. Это, кстати, не обязательно закрывать. Ну, просто на всякий случай. На всяких пожарников. Вот это нажимаем на эту, а теперь смотрите. Если вот написано вам рукоятка прибита скобами к стене, вы просто нажимаете ломом на скотч, и они сами падают. Видите, это даже держится. Вот так. Только не забудьте обратно ставить вот это, потому что вас заметят, их она будет. Вот, вставляйте обратно. Тут, блин, как вам объяснить? Тут, блин, столько, что аж не поймешь, куда идти, что тут надо. Твою же мать. В принципе, он пойдет, что. А кирка, если у вас сольется, не надо ее ничего там не делать, потому что... Так, все тут на месте. Главное, чтобы все на месте, пожалуйста. Да вроде, да, все на месте. Братуха, ну я же тебе вот говорил, когда... Братуха, я тебя звал? Короче, пофиг на него. Пусть заходит, когда... Опа, подарочек. Спасибо. А вы заметили? Вы, Эмили, проверьте там один кое-что. Положите туда, в эту коробочку, что-то. И вот смотрите. Эмили, наверное, нам просто дает, чтобы нам нормально. Или мы это Что-то просто... здесь А, не ладно. так. Ладно, смотрите, за веревку не тяните, потому что он у вас электрошокером бабахнет. Будет баба. Да берись. Ну что, думал сваливать? Можно, да? Сейчас проверим, что у нас так. Ярко есть, это есть, это есть, это есть. Все у нас есть, да? Просто нужно открыть дверь для начала. Ну-ка, без разницы вам. Потом вот это активировать. Я не знаю для чего, но может там электричество он дает. Нажимаем на лифт. Черт. И все. Блин, я эту фигню забыл. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Все, заперили дверь пока. Давай быстрее. Да сейчас он, блин, часто немного пройдет. Давай быстрее. Тебе даже он говорит, давай, Влад, быстрее. Ну, живо, открывай дверь. Нет, ты меня обижаешь. Иди в пол. Так. Что тут надо? Вот рычаг, да? Спасибо, что рычаг, кстати, принес. Не знаю для фига, но... Спасибо, кстати, за подарок. Проломаем стену тут. Проломаем. Пока, слушай. Где ты, черт возьми? Я вот, слушай, я уже в каком-то... Опа-на. А вот и код. Я-то думал, где еще цифры? Так, получается 8, 9. Сколько там еще? Постойте, ребят. Мне кажется, другая идея у меня. Не знаю, как... Давайте сюда, кстати. Опа. О, вы нашли выход и обнаружил еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время обхождения. Блин, я же маску вам же забыл показать. Да ёлга-палага. Я думал, заходить именно нужно. Ладно, ребят, если так же все будет, я попробую опять это сделать и вам покажу. Но мы запомнили, что там 9 цифр, а я нашел, получается, 8 и 9. Получается 89. Еще какая-то одна цифра, я не знаю, где она, но если кто-то нашел какую-то хоть еще одну, поставьте лайк под этим видео, потому что я для вас стараюсь. Вот даже смотрите, ночью, днем, утром. Ну, утром я уже так редко уже вообще снимаюсь, и раньше снимал. Ну, ладно,
Да, ну ладно, что, давайте сейчас я вам все заново опять. Как всегда, покажу маску, которую не могу я из елки-палки забрать. Ну что, давай, сейчас я опять это все прохожу, и все будет чики-пуки. Ну, короче, ребята, дошел до этого момента тут уже вот. И вот сейчас я буду брать драгоценную нашу любимую досточку. Я ее думал, никогда не найду. Но оказалось, нашел. А теперь мне, чел, запомни. Ты слепой, чушпан, как бы можно сказать. А еще как можно сказать? Никак. Активируем лифтик, конечно же. Твою же мать. Твою же мать. Нет, твою ж Кать. Твою же ёкала-пала птичка накакала, я бы вот так сказал. Да нет, не сказал. Так, я хоть там забагатировался. Если сейчас я проиграю, я короче сейчас... Я лучше ролик не буду снимать, а лучше я, короче, завтра тогда. Что они тут выскакивают уже, блин. Как странно фигня. Зачем мне открывать дверь, если ты меня бьешь? Ну вообще ты офигел, маньячила. Лучше бы помогал бы всем людям. А прикинь, сейчас он такой заходит и ловит меня. Да, он думал сейчас, короче, выберется, я думал, сейчас где-то я там в ванной. Ага, ванная там, уже в ванной. Куда я отпускаюсь вообще? Тёта, вы издеваетесь? Не говорите, вот не надо. Нет. Чего? Ёгала-палага. Прости, Адель, но мне нет, потому что я чуть... Кстати, а вы заметили, вот когда вот там я уже выиграл? Не, прости, Адель, я не могу. Да ё-моё, блин, вот, блин, именно вон там надо просрать опять мою идею. Ладно, давайте вот сейчас опять я вот не буду тупануть и вот попробую я такой, да. Я думал, проломить надо опять. Ну ладно, чё, давайте опять я, блин, сделаю, попробую. Если молоток не там будет, где на место лежать, я, короче, вырубаю, пока вот это, вот когда-то не будет молоток на том месте, где он стоял, я никогда не остановлюсь. Если там будет, я, короче, остановлюсь, короче. Ну все, давайте опять я вам покажу. Как всегда, блин, опять у меня такое. Кстати, ребята, вы заметили, чуть-чуть, кстати, пораньше. Было где-то 11 минут я стратил. А тут 9 минут. Странно. Ну ладно, сейчас опять, короче, сейчас опять попробую сделать и все. Ну давайте, попробую сделать. Короче, ребята, вот смотрите. Вот он несет нам Б. Опять же говорим ему. Погоди-ка. Короче, вот уже вот скоро буду спать уже. Не, ну, сколько же, кстати, часов? Мне почти уже садится телефон. А что нам Дед Мороз принес? Дорогой Дед Морозик. А что у нас Дед Мороз, ребята, принес? Вот это вот, так нафига? Ну, вообще, спасибо, Дед Морозик. Странный какой-то Дед Мороз, я бы сказал бы, Зои говно какое-то. Говнюку какую. Твою же мать. Мама. Так. Лифт. Ну слушай, я тебе один раз просрал одну попыточку. И за тебя мне нужно немножко тебя поломать, чтобы... Давай быстрее.
Хотя не надо ломать. Я думал ломать. О, смотрите, вы видите 5? Оглушила, открывай дверь. Видите вы 5? Замерю 5. А было такое, что аж не успеваю, что. Так, он уже. Вот сейчас уже. Где ты, черт возьми? Опа, давай. Да ж какого? Чё? Вот ты проклят! Да вы чё, нафиг издевай? Вы прикалываетесь? Вот. Ладно, ребят, короче, я не знаю. Вот это, ладно. Потом завтра вам покажу. Просто, блин, сейчас, блин, столько мозга, блин, настрачу на вас. Сколько обещаний. Сейчас просто по приколу мы откроем тебя. Помогли выбраться. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Время... Кстати, сейчас, кстати, поменьше, вот видите? Ну стоп. Хотя собачку вам и маску показать. Ну ладно, что? Чё? Так, сейчас она выйдет в меню. Ну давайте, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы... Ну, не обязательно, чтобы Аля даже не приходила, об моих роликах, телефоне, планшете и так далее. Ну, с вами был Саша Скориков. Подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчики. И всем удачи. И всем пока-пока.